и партнеры. Я хотела бы сегодня также поделиться с вами, раскрыть именно эту тему через свою презентацию, через представление возможностей бизнеса здесь, в нашей компании. Я хотела бы также раскрыть и личную историю. Parce qu'à travers ça, c'est pas juste pour le plaisir de vous raconter mon histoire, c'est qu'à travers ça, on peut s'identifier, comprendre soi-même qu'est-ce qu'on peut faire, qu'est-ce qu'on peut changer, qu'est-ce qu'on peut atteindre dans sa vie grâce à ce véhicule. Это не просто ради того, чтобы рассказать красивую историю, просто слушая такого рода вещи, такие истории успеха, пройденного пути, человек начинает себя отождествлять и представляет себя на месте этого человека, главного героя, и сам начинает лучше осознавать, что он способен сам здесь сделать, в этой индустрии. Pour ma carrière à moi, dans le début, les premières années et après, les histoires de succès des autres qui avaient déjà du succès ont été très importantes pour moi, pour m'aider. Для моей карьеры, в начале ее и потом и дальше также на всем пройденном пути, история успеха других людей, которые уже достигли вершин, были чрезвычайно важны. Их роль была очень важна. Alors, les amis, c'est clair qu'avec la traduction, d'accord, ça prend un peu plus de temps que d'habitude, mais voilà, c'est pour que je puisse parler français et que vous puissiez bien avoir la bonne traduction en russe. Это понятно, друзья, что с переводом такого рода презентация занимает больше времени. Но, конечно, это делается для того, чтобы я действительно мог выразить все, что хочу выразить, и чтобы вы получили это в точности и на правильном русском языке. Alors, un instant, je fais un partage d'écran. Подождите, сейчас я поделюсь экраном своим с вами. Pour partager avec vous le slideshow que j'ai préparé. Чтобы показать вам те слайды, которые я подготовил. Voilà. Alors, j'ai un slideshow et ce premier slide, c'est un petit peu ma carte de visite, on va dire, d'accord, aujourd'hui. У меня есть слайды, слайдовая презентация, и это является в какой-то степени моей кредитной карточкой. Le premier, là. И первый слайд здесь, это в какой-то мере моя визитная карточка. D'accord, c'est un peu un résumé en chiffres et en choses concrètes de à qui je suis et de mon parcours et de où j'en suis aujourd'hui. Это небольшое резюме. Вкратце перечислены мои достижения, цифры, даты, то, чего я достиг и сделал за время своей карьеры, за пройденный путь до сегодняшнего дня. Bon, là en bas, vous pouvez voir, il y a écrit Jeunesse Université Kiev, etc. Parce que ça a été utilisé pour l'Université Jeunesse de Kiev, l'université de formation qui a eu lieu ce week-end où j'étais physiquement à Kiev. Внизу вы видите, что там написано Jeunesse University в Киеве, потому что это слайд-шоу использовалось мной совсем недавно, пару дней назад, на большом мероприятии Jeunesse в Киеве, в котором я участвовал вживую, выступал. Donc, vous savez, les faits parlent par eux-mêmes et parce que les compliments ou les explications qu'on peut faire, c'est une chose, mais les chiffres et les faits, au moins, présentent les choses de manière claire et nette. Вы знаете, факты всегда говорят сами за себя. И, конечно, можно говорить комплименты, петь дифирамбы, рассказывать о ком-то и так далее, это одно. Но сухие данные порой, какие-то цифры, конкретные вещи, они говорят сами за себя и говорят даже лучше. Donc, comme c'est écrit dessus, je vous le fais rapidement de vive voix. Je suis dans l'industrie du network marketing depuis plus de 28 ans. И как тут написано, я вам вкратце сейчас скажу, то, что здесь перечислено, как тут и сказано, я работаю в индустрии сетевого маркетинга уже более 28 лет. Et avant de rencontrer cette industrie, mon métier, ma profession, c'était entraîneur de judo en France et j'étais même moi-même compétiteur de haut niveau. И до того, как я пришел в эту профессию, моей профессия была совсем другая. Я был тренером по дзюдо и спортсменом высокого уровня, участником соревнований. Donc, je suis ceinture noire, 5e dan, 2 fois champion de France de sambo. Ça, c'était ma vie, mon monde avant le network marketing. У меня черный пояс, 5-й дан, дважды чемпион Франции по самбо. И вот в этом была вся моя жизнь и все мои интересы, достижения до того, как я пришел в сетевой. D'accord, mais comme je cherchais quelque chose, pourquoi? Parce que même si c'était ma passion, ce que je faisais, que j'étais très bon, le judo, c'est pas un sport dans lequel tu gagnes beaucoup d'argent. Но я искал что-то другое для себя, потому что даже если я всю свою страсть вкладывал в дзюдо, все-таки дзюдо – это не тот вид спорта, в котором ты можешь заработать много денег. C'est pas le football, c'est pas le golf, c'est pas le basket, c'est pas le tennis.
Это вам не футбол, да, и не гольф, не баскетбол, и не теннис. Donc, il y a une chose que j'ai compris après, c'est que être bon et progresser, avoir des compétences, c'est important, mais c'est surtout important dans quoi? Dans quoi? И есть такая вещь, которую я понял позднее. Это то, что быть мастером своего дела и прогрессировать в нем, это очень важно. Но самое главное, это в чем ты это делаешь. D'accord? Donc, bien sûr, mon salaire était, j'en parlerai un peu plus loin, mon salaire était pas très grand et donc, bien sûr, je cherchais quelque chose, une opportunité. D'accord? Et c'est comme ça que j'ai été invité à découvrir une présentation d'une opportunité de network marketing. Я расскажу еще позднее, но вкратце скажу сейчас, что моя зарплата, конечно, была далека от совершенства, да, была низкая зарплата, поэтому это и привело к тому, что я интересовался, искал, и однажды меня пригласили прийти на презентацию и открыть для себя одну из компаний MLM. Bien sûr, j'ai démarré à part-time. La première année, j'ai pas gagné beaucoup d'argent, surtout avec les plans de marketing de l'époque. C'est pas moderne comme aujourd'hui. Конечно, я пришел вначале на полставки на частичную занятость работать. И в первый год моей работы в сетевом я не заработала особо много денег. К тому же, учитывая планы маркетинга, которые существовали тогда, в те времена, в тех компаниях, которые существовали, такого, что и сейчас, не было. D'accord. Et donc, j'ai été à part-time pendant 1 an et demi. Я работала на частичной занятости в сетевом в течение 1,5 лет. Je me suis construit un complément de revenu, d'accord, à part-time. Я создал для себя подработку, дополнительные заработки на частичной занятости. En plus de mon travail d'entraîneur de judo, c'est ça qui est fantastique avec le network, c'est que tu démarres un business et tu peux le faire à part-time. Il n'y a qu'en network que tu peux démarrer un business, pas un autre job, un business à part-time. И это были дополнительные деньги к моей зарплате, которые я получал как тренер дзюдо. И это было замечательно, потому что я развивал свой бизнес и в то же время не оставил свою работу. И где еще можно найти такой шанс? Только сетевой маркетинг дает такие возможности человеку не оставить свою основную занятость, свою основную работу и развивать свой бизнес, открыть свой бизнес параллельно. Pas un deuxième travail, hein, parce que ça, il y en a plein qui font un deuxième, un troisième travail. Non, non. Un business Это не à вторая part-time. работа. Не вторая работа, потому что очень многие идут на вторую работу, третью работу. Да, это другое. Это именно бизнес на частичной занятости. Et dans ma 5e année, j'étais numéro 1, numéro 2 d'une compagnie internationale et j'ai développé en 2 ans, dans cette compagnie-là, en 2 ans, un réseau de plus de 500 000 distributeurs, partenaires. И где-то на 5-й год моей работы в сетевом маркетинге я уже был номером 1, номер 2 в крупной международной сетевой компании. И сеть моя была к тому моменту уже более чем 500 тысяч дистрибьюторов. D'accord. Ensuite, ma carrière a évolué. Je suis passé de l'autre côté, je suis devenu corporate et j'ai été vice-président de plusieurs compagnies de network marketing. Потом моя карьера, она перешла на другую сторону этого дела, то есть я уже был близок к руководству компании и являлся вице-президентом нескольких сетевых компаний вместе с Эриком Клером. Et puis ensuite, que ça a encore évolué avec Eric Claire, mon frère de network marketing. On a fait connaissance dans le network et on est comme des frères. C'est le parrain de ma fille et on est partenaires, d'accord? С Эриком мы партнеры по бизнесу, и мы встретились в этом бизнесе. И мы друзья, мы братья, партнеры. Мы стали очень близкими людьми, и это продолжается. Il est parrain de ma fille, par exemple. Он крестный, к примеру, он является крестным отцом моей дочери. И вот это все. Avec Eric, on a créé notre propre compagnie de network marketing qu'on a développée pendant 7 ans. И вместе с Эриком Клером мы создали также собственную компанию сетевого маркетинга, которую мы развивали более 7 лет. Et il y a bientôt 5 ans, enfin il y a un peu plus de 5 ans plutôt, pardon, on a décidé de prendre notre compagnie et de rejoindre le projet jeunesse. И 5 лет назад, чуть больше 5 лет, мы решили со своей компанией влиться, присоединиться к компании Jeunesse. Pourquoi? Tout simplement parce que quand on a regardé sur le marché les compagnies qui étaient là, on a regardé les possibilités de notre propre compagnie. Просто почему? Потому что когда мы посмотрели на компании, которые существуют на рынке,
Мы посмотрели на те возможности, которые были у нашей собственной компании. D'accord? Et la seule compagnie qui nous a excités, où on s'est dit, en allant ici, on va pouvoir grandir, faire grandir nos équipes et donner une meilleure opportunité à chaque personne. И когда мы проанализировали, то оказалось, что есть единственная компания, глядя на которую мы могли сказать, что вот сюда нам хочется пойти, и там мы сможем дать большие возможности своим командам, своим лидерам, большие возможности для роста. Et pour ça, il y avait, Jeunesse se distinguait de toutes les autres compagnies. Vous allez le voir pourquoi, parce que les faits, les résultats qui avaient été accomplis par Jeunesse, quand j'étais pas encore à Jeunesse, sont tout simplement uniques. И Jeunesse уже к тому времени, да, еще до того, как я пришел в Jeunesse, они просто уже оглушали своими достижениями, тем, что они сделали, и это было уникально, то, чего они достигли. Parce que personne d'autre dans l'industrie du network marketing, en 70 ans de cette industrie, personne d'autre a créé les résultats que Jeunesse a créés aussi rapidement. Потому что за всю историю сетевого маркетинга, которая длится более 70 лет, никто никогда не создавал таких успехов и таких достижений, как Jeunesse. D'accord? Donc, c'est pour ça qu'on a choisi d'aller dans cette compagnie. Vous allez découvrir plus de détails après. Вот поэтому мы и выбрали пойти в эту компанию. И вы откроете для себя больше подробностей чуть позднее, я расскажу. Vous savez, il y a une image ou une métaphore. Et tu sais, si tu veux grandir, il faut que tu sortes de la boîte dans laquelle tu es, qui est trop petite, pour aller dans une autre boîte bien plus grande. Et là, tu as plus d'espace pour te développer, d'accord? Знаете, еще есть такое выражение, что если ты хочешь чего-то добиться другого, вырасти... Выключите микрофоны, пожалуйста. Если ты хочешь вырасти и развиваться, то тебе нужно выбраться из той коробочки небольшой, в которой ты сидишь, и перейти в что-то большее, большую коробку, где у тебя больше места, и где ты сможешь расти. Donc, en octobre, ça fera 5 ans que j'ai rejoint la compagnie Jeunesse. Значит, в октябре будет уже 5 лет, как я пришел в компанию Jeunesse. Avec Eric, on a fait directeur Emerald en 2 semaines, quand on est arrivé. Вместе с Эриком, когда мы пришли сюда, в эту компанию, мы сделали статус изумрудного директора за 2 недели. Alors, ça vous dit rien, mais je vais vous dire quelque chose qui va un peu mieux vous parler. Это вам ни о чем не говорит, но я вам скажу что-то, что вам поможет немножко сориентироваться. Ça représente en gros un peu moins de $1 million de chiffre d'affaires dans le mois pour faire Emerald. Это для того, чтобы сделать изумрудного директора, Emerald директора, нужно сделать товарооборот чуть меньше $1 миллиона за месяц. D'accord? Et ensuite, on a fait diamant en 9 mois. Потом мы сделали Diamond, бриллиантового директора, за 9 месяцев. Et diamant, c'est presque $2 millions de chiffre d'affaires sur un seul mois. А бриллиантовый директор – это практически $2 миллиона товарооборота за 1 месяц. Voilà. Et aujourd'hui, j'ai une organisation dans plus de 50 pays sur 4 continents. И сегодня у меня есть организация более чем в 50 странах, на 4 континентах. Durant ma carrière de network marketing, moi et Eric aussi, on a formé beaucoup de personnes qui aujourd'hui sont des top leaders ou même des propriétaires de compagnies de network marketing. За время моей карьеры, и то же самое можно сказать и об Эрике тоже, за все эти годы, мы с ним обучили и подняли на ноги множество лидеров, топ-лидеров сетевого маркетинга. Et même des propriétaires de compagnies. И даже которые потом открыли свои собственные сетевые компании, стали владельцами. Une partie de notre business, quand on devient un leader, c'est aussi de parler en public. D'accord? On parle en tête-à-tête. Vas-y. Часть нашего бизнеса, когда мы здесь растем, это выступать на публике. Bien sûr, c'est parler ça en tête-à-tête, c'est avec des petits groupes, ou faire une présentation avec quelques dizaines de personnes comme aujourd'hui, mais c'est aussi parler à des grands auditoriums. Конечно, это говорить с людьми тет-а-тет, это говорить с маленькими группами, говорить с несколькими десятками человек, или это так, как сегодня, к примеру. Но это также и выступать в больших залах перед большой публикой, где несколько тысяч человек. D'accord? Pour former, pour transmettre les compétences, pour inspirer, pour motiver, d'accord? Pour aider les gens à devenir plus efficaces dans leur business.
для того, чтобы обучать, для того, чтобы вдохновлять, для того, чтобы передавать людям свою компетентность и для того, чтобы помогать им расти и развиваться в этом бизнесе. Et le plus grand auditoire devant lequel j'ai parlé, c'était plus de 40 000 personnes dans un stade de foot. И самая большая аудитория, перед которой я выступал, это было 40 тысяч человек, это было на футбольном стадионе. Alors tout ça, pourquoi les amis? C'est pour vous faire comprendre que je suis un peu qualifié pour vous parler de ce business et pour vous parler de jeunesse, d'accord? Все это я рассказал вам почему, друзья. Для того, чтобы вам объяснить, что я все-таки немножко квалифицирован для того, чтобы рассказать вам об этом бизнесе, о бизнесе jeunesse. Et surtout, l'important, c'est que ça, c'est une chose, mais c'est de voir d'où je suis parti. И это главное также для того, чтобы увидеть, что это вот все одно. И второе, это то, откуда я вышел. Ah, encore une fois, tu vois, il se bloque mon ordinateur et je ne peux pas faire avancer les slides. C'est fou ça quand même. Hein? У меня зависает каждый раз презентация, в очередной раз не могу менять слайды. Alors attendez. Hein. Подождите. Je vais faire différemment. Сделаю по-другому. Je vais faire... Alors, ne bougez pas. Je vais essayer de cette manière-là. Я попробую вот таким образом делать. Peut-être que ça va mieux marcher. Может быть, оно лучше будет работать. Tac. Alors, un instant, il faut que ça charge les slides. Секундочку, нужно, чтобы это загрузило слайды. Voilà. Alors, est-ce que ça marche? Так, будет ли оно работать? La surprise. Ouais, ça marche. OK. Да, работает. Alors, les amis, d'où je viens? Parce que c'est ça l'important, c'est de comprendre que ce métier, cette industrie du network marketing et la compagnie jeunesse particulièrement, permet à n'importe qui, peu importe d'où il vient, son passé, son métier, son niveau social, de pouvoir avoir des changements importants dans sa vie. Et j'en suis la preuve vivante. Так вот, друзья, откуда я вышел? Потому что это очень важно понимать, что такого рода бизнес, такого рода индустрия позволяет любому человеку из любого уровня, из любых слоев общества подняться и достичь успеха. И я являюсь тому живым доказательством. Donc, vous voyez sur votre droite la photo où je suis plus jeune, en kimono, etc. Ça, c'est quand j'étais jeune, quand j'étais entraîneur de judo ou même avant, d'accord? Je suis issu d'une famille ouvrière modeste. Справа вы видите меня, да, в кимоно. Это тогда, когда я тренировался, когда я был тренером по дзюдо и даже еще до того. И видно, что я родом из обычной скромной семьи. Ma maman, toute sa vie active, elle était femme de ménage et mon papa, il était déménageur de meubles. Моя мама пока работала всю свою активную жизнь. Она работала домработницей, а папа мой работал грузчиком, перевозчиком мебели. Moi, j'ai quitté l'école à 16 ans, j'ai commencé à travailler apprenti boucher. Я окончил школу в 16 лет и пошел учиться на мясника. D'accord. Et puis ensuite, j'ai vu que c'est pas ça que je voulais faire de ma vie. Et comme j'avais démarré le judo à l'âge de 6 ans, j'ai décidé de devenir entraîneur de judo. И потом я увидел, что не этим я хочу заниматься в жизни, так как я дзюдо начал заниматься с возраста 6 лет, поэтому я решил, что превращу это в свою профессию. D'accord. Donc après, vous voyez un peu sur l'autre côté, c'est l'évolution. J'ai pas de photos de mes débuts en network marketing, mais là, c'est un peu un mélange des débuts et de quand j'ai commencé à avoir certains résultats qui ont progressé. Вот дальше вы видите коллаж фотографий. У меня нету фотографий, когда я еще в самом-самом начале только пришел в сетевой маркетинг. Так что тут, можно сказать, близко к началу, уже когда я начал добиваться успехов, и когда эти успехи стали расти, развиваться. Развитие моей карьеры. À l'époque, il n'y avait pas les réseaux sociaux, Internet, les smartphones, etc. Да, в то время не было таких возможностей, соцсетей, смартфонов там и так далее. D'accord. Alors, hop, j'avance. Voilà, ça, là, ce que je vous montre, c'est un peu aussi un kaléidoscope, un collage quand mes résultats ont vraiment commencé à grimper, c'est-à-dire après ma troisième année, vraiment mon business a commencé à progresser et à me permettre d'avoir vraiment un niveau de finance qui a changé par rapport
quand j'étais entraîneur de judo. И вот тут вы видите, что по ходу моего роста в карьере, какие у меня появились новые возможности, и, конечно же, финансовые возможности, потому что приблизительно на 3-й год в моей карьере у меня мои доходы, конечно, стали кардинально меняться по сравнению с тем, что у меня было, когда я был тренером по дзюдо. Voilà, là, quelques voitures. Je vais vous faire des exemples pour que vous compreniez de quoi je parle, les amis. Quand j'étais entraîneur de judo, вот тут вот несколько автомобилей, и я вам также дам сейчас пример, для того, чтобы вам легче было понять доходы. Quand j'étais entraîneur de judo, mon salaire annuel, c'était entre 4, on va dire, entre 4 et 6 000 dollars par an. Ça dépendait Когда des я années. работал тренером по дзюдо, в те стародавние времена моей зарплаты в год, суммарно в год, моя зарплата была от 4 до 6 тысяч долларов. D'accord? Donc, ça veut dire que quand tu gagnes ça, c'est du 400, 500 dollars par mois. En France, tu vis pas bien avec ça, même 28 ans en arrière. Tu peux pas rêver de t'acheter une voiture comme ça. И, значит, когда это так, то в месяц ты зарабатываешь 400-500 долларов в среднем, и даже учитывая, что это много лет назад, во Франции все равно за эти деньги невозможно было жить, как тебе хочется, и невозможно было купить такого вот рода автомобиля. Voilà, là, vous voyez, il y a ces 2 Porsche, une Carrera et un Cayenne. On va dire, en gros, chacune d'elles, c'est 100 000 dollars. Pour m'acheter une de ces voitures avec mon salaire de prof de judo, il aurait fallu 17 ans de salaire complet mis de côté pour que je puisse m'acheter cette voiture. Вот тут вы видите наверху это Carrera, потом еще Cayenne. Так вот, в среднем, обобщая, можно сказать, что стоимость одной такой машины это 100 тысяч долларов. И если бы я хотел купить такую машину со своей зарплаты, то как тренеру по дзюдо мне понадобилось бы работать 17 лет. Это 17 лет полностью моей зарплаты тренера по дзюдо. Donc, pour les 2 voitures, c'est, je sais pas, 30 ans ou 32 ans. Так что на 2 машины мне понадобилось бы там, не знаю, 30 или 32 года. D'accord? Et les amis, il y a des invités, vous me connaissez pas, c'est pas pour vous en mettre plein les yeux. C'est pour vous montrer qu'est-ce qui devient possible si tu travailles sérieusement dans cette industrie. Друзья, гости, вы меня не знаете, некоторые. Так вот, то, что я вам сейчас показываю, говорю, это не для того, чтобы пускать пыль в глаза. Это для того, чтобы вам объяснить, чего можно добиться и что можно получить, серьезно работая в такой индустрии. Pour vous dire, les amis, dans ma carrière, j'ai gagné autour de 12 millions de dollars dans ma carrière. Друзья, я вам скажу так, за всю мою карьеру я заработал около 12 миллионов долларов. D'accord, 12 millions de dollars. Pour certains, c'est beaucoup, pour d'autres, c'est pas beaucoup. Для некоторых это много, для других это немного. D'accord. La chose qui est sûre, c'est que en tant que prof de judo, en 28 ans, j'aurais gagné, je sais pas, 300 000 ou 400 000 dollars au total. Но то, что абсолютно точно можно сказать, это то, что если бы я оставался тренером по дзюдо, то тогда за эти 28 лет суммарно я бы заработал, может, 300 или 400 тысяч долларов, и все. D'accord. Donc, c'est pas la même possibilité, c'est pas la même vie. Так что это совсем другие возможности, и это совсем другая жизнь. Et que sans cette industrie que j'ai rencontrée, ça aurait été impossible de pouvoir même rêver à ce genre de gain, même en 28 ans. И без этой индустрии, в которую я вошел, невозможно было бы для меня не только это получить, но даже мечтать о такого рода вещах, которые у меня были за 28 лет. Et là, il y a une chose importante à comprendre, mes amis. Vous voyez, sur ce dessin, il y a écrit Vaše zone комфорт, et l'autre, il y a écrit Здесь происходит чудеса. Вот, очень важно понять одну вещь, друзья. Тут вы видите написано, в одном кругу написано «Ваша зона комфорта», а в другой написано «Здесь происходят чудеса». Ça veut dire quoi? Ça veut dire que tant qu'on reste dans sa zone d'habitude, on fait ce qu'on a l'habitude de faire. On gagne son argent de la manière dont on a l'habitude de gagner son argent. Это означает, что пока мы остаемся в нашей зоне комфорта, это там, где мы привыкли быть, это мы тогда делаем то, что мы привыкли делать, и мы зарабатываем те суммы, которые привыкли зарабатывать. Ok, c'est ce que tu penses possible, ce que tu penses qui est pas possible. Ok, c'est les habitudes, d'accord? Это то, что ты считаешь возможным или невозможным, это твои привычки. Et tant qu'on est dans cette zone-là, qu'on fait peut-être depuis des années, et si ça nous permet pas
d'avoir les résultats qu'on veut. Ça ne nous permet pas de gagner l'argent qu'on veut. Ça ne nous permet pas de réaliser nos rêves ou d'avancer vers nos rêves. En continuant à faire toujours la même chose, il n'y a rien qui va changer. Пока мы находимся в этой зоне, продолжая делать то, что мы делаем, продолжая зарабатывать то, что мы зарабатываем, это не позволит никак нам иметь другие мечты, иметь другие вещи, другие достижения в жизни, и ничего не изменится. Ça veut dire qu'il faut aller chercher à l'extérieur de notre zone d'habitude quelque chose, des outils, des formations, des opportunités, des métiers qui rendent ça possible pour nous. Это означает, что нужно выйти за границы своей зоны и пойти искать туда, да, туда, где есть другие инструменты, другие возможности и другие профессии, которые qui rendent ça possible, которые и делают реальными, возможными наши мечты. En continuant sur mon histoire, c'est ce que j'ai fait, les amis. И продолжая мою историю, я скажу, что именно это я и сделал. Parce que si j'étais resté dans le petit cercle, c'est-à-dire je suis entraîneur de judo, ok, потому что если бы я оставался в этом маленьком кругу, то есть я оставался бы тренером по дзюдо, я бы не смог это изменить. Mais parce que j'ai été chercher autre chose, j'ai découvert une autre industrie, un autre véhicule, d'autres compétences à développer dans une autre industrie. Но потому что я пошел искать что-то другое, пошел искать другие возможности, другую профессию, другие навыки, совсем в другой индустрии. D'accord? Dans un business qui m'était accessible parce que le network marketing, c'est un business avec des grandes possibilités, mais qui est accessible à n'importe qui. И это бизнес, который был доступен мне, доступен для меня, потому что MLM, сетевой маркетинг, это такой вид бизнеса, который большой, серьезный бизнес, но который открыт и доступен для всех. D'accord? Parce qu'il y a le système, il y a la formation, il y a les équipes. Потому что есть система, есть обучение, есть команды. Et parce que l'investissement à faire pour démarrer son business de network, n'importe quelle personne dans n'importe quel pays, même au Bangladesh, d'accord? Les gens le font parce que c'est accessible. И потому что те инвестиции, которые тут нужны для того, чтобы открыть свой бизнес, в любой стране, любой человек, даже в Бангладеше у нас, люди способны это делать, они делают это, потому что это доступные инвестиции. D'accord, et c'est la magie du network, c'est que tu peux, comme j'ai dit tout à l'heure, tu peux démarrer à part-time sans lâcher ton travail, te faire un complément de revenu, et après, quand tu le décides, passer à 100% pour faire grandir tout. И вот в этом и существует эта магия, есть магия, волшебство сетевого маркетинга, потому что сюда ты в этот бизнес можешь прийти на частичную занятость и работать параллельно с твоей основной работой. А потом, когда ты примешь решение, ты можешь перейти на полную занятость сюда и развивать свой бизнес во всю силу. Alors, voilà, tout ça, ça nous fait arriver à jeunesse, les amis, où je vais vous parler concrètement de jeunesse. Все это нас подводит к теме Jeunesse, друзья мои, и я буду вам говорить конкретно о Jeunesse. Il y a quelque chose que j'aime beaucoup chez Jeunesse, c'est son approche. Vous voyez sur ce slide. То, что мне нравится очень в Jeunesse, это их такой особенный подход. Вот вы видите на этом слайде. D'accord, avec cette question notamment, est-ce que vous êtes déjà demandé jusqu'où pouvez-vous mener vos rêves? И с этим вопросом, который вы тут видите, да, вы когда-нибудь задумывались, как далеко могут вас завести ваши мечты? Surtout quand après vous allez savoir les faits de qu'est-ce qu'a fait Jeunesse, vous comprenez que c'est pas une phrase blablabla comme n'importe quelle compagnie pourrait dire, c'est que ça s'appuie sur des faits. Когда вы позднее узнаете факты и достижения, которые сделаны в Jeunesse, вы поймете, что это не просто болтовня, не просто похвальбы какие-то, да, это действительно факты, это реальность, это то, что было сделано. Et vous savez, je suis sûr que ça va vous parler, ce que je vais vous dire. И я уверен, это тронет вас, то, о чем я буду вам рассказывать. C'est que à notre époque aujourd'hui, le mot rêve est devenu un mot banal. Есть такой факт, что в наши времена слово «мечты» оно превратилось в банальность. Et que dans la liste de priorités des gens en général, leurs rêves, soit c'est en dernière place dans la liste, ou soit c'est même pas sur la liste. И в списке приоритетов у людей мечты их либо стоят на последних местах, либо вообще не включены в список. Alors que on devrait mettre en priorité tout en haut de notre page de priorité, de notre liste, ça devrait être nos rêves. В то время как на самую вершину, на первое место наших списков приоритетов мы должны ставить наши мечты.
Parce que quand quelqu'un passe sa vie sans avoir des rêves et sans être en action pour s'en rapprocher ou pour les réaliser, c'est pas la vie. Потому что когда кто-то не имеет мечты в своей жизни и не отдает свое время и усилия, чтобы идти к ней, добиваться ее, то тогда это просто не жизнь. Parce que ce qui te rend vivant, c'est d'avoir des rêves et de chercher à les atteindre. Именно наличие мечты делает тебя живым и стремление к достижению этой мечты. Et tout le monde devrait chercher le véhicule, la possibilité de réaliser ses rêves, à l'opportunité avec laquelle il peut travailler sur ses rêves. Et tant qu'il n'a pas trouvé, il devrait chercher ça. И любой человек, каждый человек должен искать движущее средство для себя, какие-то инструменты, какие-то возможности, шансы, которые бы помогали ему приблизиться к его мечте. И пока он этого не найдет, он должен искать дальше. Et bien sûr, donc, il y a d'abord l'industrie, le métier, le network marketing. Et dans cette industrie, il y a jeunesse. Vous avez le véhicule qui peut vous permettre de réaliser vos rêves ou de recommencer à rêver si jamais vous aviez arrêté de rêver. И, конечно же, есть эта индустрия сетевого маркетинга, и в ней есть Jeunesse. И благодаря Jeunesse у вас есть инструмент, который даст вам все возможности идти к своей мечте, приблизиться к своей мечте. Parce que l'étape d'après, c'est quand quelqu'un a des rêves et tu lui dis, OK, est-ce que tu as un plan pour tes rêves? Et très souvent, la réponse, non. Потому что очень часто, когда спрашиваешь у человека, он говорит, что у него есть мечта. Но когда ты спросишь, есть ли у тебя план, чтобы ее реализовать, он, задумавшись, говорит нет. Voilà. Ici, il y a le véhicule et le plan qui vous permet de le faire. Здесь есть и движущее средство, и план для того, чтобы это сделать. Alors, c'est quoi le domaine dans lequel Jeunesse fait du business et donc il y a un business qui fonctionne, qui marche, qui intéresse les gens? C'est quoi? Значит, в какой же области работает Jeunesse и в какой области она дает возможности развития? Pourquoi? C'est quoi ce domaine qui fait que ça intéresse les gens et qu'il y a vraiment un bon business, un grand business, pardon? Что это за отрасль, что это за область, которая настолько привлекает людей в бизнес? Ben, comme vous pouvez voir, la mission de Jeunesse, Irina, c'est toi qui fais du bruit. Non. Ah, Non, les gens n'éteignent pas leur micro. Les amis, éteignez les micros parce qu'il y a du bruit et c'est pas agréable pour ceux qui parlent et pour ceux qui écoutent. Друзья, выключите свои микрофоны. У нас постоянно идут шумы, трески какие-то. Это неприятно и для тех, кто говорит, и для тех, кто слушает. Merci, merci. Donc, comme vous voyez ici, la mission de Jeunesse, c'est que Jeunesse veut créer un impact positif sur le monde en aidant les gens à paraître plus jeunes, à se sentir plus jeunes et à réaliser leur plein potentiel. Tu peux lire. Как вы видите здесь, вы можете прочесть, увидеть, это миссия компании Jeunesse, которая заключается вот в чем. Семья Jeunesse создает положительное воздействие в мире, помогая людям выглядеть и чувствовать себя моложе и вдохновляет раскрывать их потенциал. Okay. Qui ça peut intéresser d'avoir l'air plus jeune et d'être réellement plus jeune, de ralentir le processus de vieillissement, de rajouter des années de santé et de jeunesse à sa vie? Qui ça peut intéresser sur la planète? Кого это может интересовать? Выглядеть лучше, выглядеть моложе, чувствовать себя моложе, чувствовать себя лучше, сильнее, да, выглядеть красивее. Irina, tu répètes les mêmes choses. Ralentir le processus de vieillissement, rajouter des années de jeunesse et de santé à sa vie. Замедлить процессы старения, добавить многие годы к своей жизни. Des années de jeunesse et de santé. Добавить годы молодости и здоровья к своей жизни. Кого это может интересовать на этой планете? Presque tout le monde. Практически всех. D'accord? À partir du moment où il y a des produits et où il y a quelque chose de crédible derrière les produits, c'est ce qu'a Jeunesse. При условии, что есть продукты, есть что-то стоящее, убедительное, что стоит за продуктом. Вот это именно так в Jeunesse. Qui a la volonté de trouver le moyen de développer son potentiel, c'est-à-dire aussi de se développer, de gagner plus d'argent. Qui n'a pas envie de ça? У кого есть желание, стремление развивать свой потенциал, расти, развиваться, зарабатывать больше денег? У всех есть такое желание, все этого хотят.
Donc déjà, on peut voir que ça, c'est quelque chose qui touche pratiquement tous les gens sur la planète. Так вот, тут уже можно заметить, что это такая вещь, которая затрагивает практически все население планеты. Alors, avec quel succès Jeunesse fait ça? C'est quoi les résultats de Jeunesse avec Так вот, ça, avec ce que je viens de vous dire? с какими же успехами это делает Jeunesse, то, что я сейчас вам перечислил? Alors déjà, vous devez savoir que Jeunesse va avoir 12 ans a eu 12 ans au mois de septembre, pardon, a eu 12 ans le 9 septembre. Во-первых, вам следует знать, что Jeunesse исполнилось 12 лет, совсем недавно, вот в сентябре. Le 9 septembre. 9 сентября. D'accord? Ça veut dire que c'est une compagnie qui existe depuis 12 ans. C'est pas une compagnie qui est née il y a 6 mois ou 1 an et on se demande c'est quoi cette compagnie. Это означает, что компания существует уже 12 лет. И это не такого рода компания, которая родилась там 6 месяцев или год назад, когда мы задаемся вопросом, что вообще это за компания, откуда. D'accord? Et les résultats en 12 ans sont les suivants. И результаты ее за 12 лет следующие. Déjà, vous devez savoir que dans l'industrie de la vente directe et du network marketing qui existe depuis 70 ou 80 ans, d'accord? Во-первых, вы должны знать, что в индустрии прямых продаж и сетевого маркетинга, такая индустрия существует уже более 70 лет. La compagnie qui avait atteint le milliard de dollars de chiffre d'affaires annuel le plus rapide, достигла быстрее всех $1 миллиарда товарооборота в год. Le plus vite, ouais, c'est ça que je dis, ouais. Cette compagnie, c'était New Skin et ils l'ont atteint au bout de 20 ans. La 20e année d'existence, ils ont atteint le milliard de dollars annuel de chiffre d'affaires. Этой компанией была New Skin. Они быстрее всех это сделали по сравнению с другими компаниями. И сделали они это на 20-й год своего существования. Jeunesse a atteint son premier milliard de dollars annuel. Jeunesse достигли своего первого миллиарда долларов в год. La 6e année. На 6-й год. Donc, vous comprenez, il n'y a personne qui a fait ça avant et il n'y a personne qui a fait ça après. Personne. Так вот, вы понимаете, никто не делал это раньше, до них, и никто и не сделал потом. Pour que vous compreniez, si on compare avec des géants d'aujourd'hui qui ne sont pas des compagnies de network, если мы будем сравнивать с гигантами сегодняшнего дня, которые не в сетевом маркетинге, c'est comparable avec Facebook, Google, Apple, это сравнила Amazon. С такими компаниями, как Google, Apple, Facebook, Amazon, qui ont atteint eux aussi leur premier milliard de dollars annuel entre leur 4e et leur 7e année. которые также достигли своего первого миллиарда долларов в год на 4-й, 5-й, 6-й год существования. Le chiffre que vous voyez sur le slide, c'est 8 milliards de dollars. C'est le chiffre d'affaires des ventes cumulées de Jeunesse les 11 premières années total. Цифра, которую вы тут видите, 8 миллиардов долларов, это суммарно то, чего достигла Jeunesse en 11 ans, Oui, 11 ans. за 11 лет своего существования. Ça veut dire que là, ça s'est rajouté la 12e année. On ne l'a pas encore. Ça doit être sûrement autour de 9 milliards. Значит, тут еще добавился 12-й год, но пока у нас данных нет. Наверняка у нас тут будет 9 миллиардов. D'accord, mais regardons les amis. 8 milliards en 11 ans. Посмотрим, друзья. 8 миллиардов за 11 лет. Alors, vous pouvez vous dire, ouais, ben, c'est super, je suis super content. Quel est le rapport avec moi? Je suis content que la compagnie, elle ait fait 8 milliards de dollars. И вы можете сказать, ну и прекрасно, ну и что, мне-то что? Какая связь со мной? Да, я очень рад, что компания это сделала, свои 8 миллиардов, а я тут при чем? Et je vous explique pourquoi. Я вам объясню, почему. C'est que Jeunesse, avec son plan de marketing, son plan de rémunération, Jeunesse со своим маркетинг-планом, то есть с планом вознаграждения, c'est-à-dire la compagnie reverse des commissions aux gens comme vous et moi qui parlons, qui développons, qui parlons des produits, qui parlons de l'opportunité aux autres personnes et qui faisons du chiffre d'affaires avec ça. То есть компания делится своими доходами с теми людьми, которые передают рекомендации, рассказывают другим людям о продукции, о возможностях, да, передают это другим. Et donc, la compagnie reverse 50% de son chiffre d'affaires en commission aux partenaires comme vous et moi.
Компания переводит 50% от своего товарооборота в виде комиссионных своим партнерам, таким как вы и я. Donc, faisons un calcul de ce que représentent ces 8 milliards de chiffre d'affaires. Давайте сделаем подсчеты, что из себя представляет эти 8 миллиардов товарооборота. Mais ça veut dire qu'au moins 4 milliards en 11 ans ont été reversés en commission aux partenaires, aux distributeurs. Это означает, что за 11 лет по меньшей мере 4 миллиарда долларов были переведены дистрибьюторам в виде комиссионных. D'accord? Ça veut dire, ça représente, c'est une moyenne, hein, les amis, c'est une moyenne, parce que toutes les années n'étaient pas pareilles, c'est une moyenne. Если мы будем среднее число, среднее арифметическое подсчитывать, потому что каждый год это не одинаково, Ça représente 363 millions de dollars de commission par an. и это получится 363 миллиона долларов комиссионных в год. D'accord? Ça représente 30 millions de dollars de commissions reversées par mois. Это представляет из себя где-то 30 миллионов комиссионных, которые переводятся в месяц. Par mois. В месяц. Pendant 11 ans, chaque mois. За 11 лет каждый месяц. Ça représente 7 millions et demi de dollars reversés en commission par semaine. Это представляет из себя 7,5 миллионов комиссионных в неделю. Et ça représente plus que 1 million de dollars de commissions reversées par jour, en moyenne. И это представляет из себя более 1 миллиона долларов комиссионных в долларах, да, в день. Donc, voilà pourquoi ces chiffres-là, ils nous parlent, parce que c'est connecté à nous. Parce qu'au plus la compagnie fait du chiffre, au plus on a de commission. Вот почему такие цифры затрагивают нас и касаются нас. Потому что чем больше компания делает товарооборота, тем больше получим мы. Alors, quelles sont les personnes clés qui ont créé cette compagnie, qui sont au centre de la compagnie? Les fondateurs. Кто эти ключевые люди, которые стоят во главе компании, которые являются основателями этой компании? Donc là, vous voyez, Randy Ray. Вы видите, это Рэнди Рэй. Randy Ray, par exemple, vous devez savoir que quand il était jeune, il était très pauvre et un jour, il s'est fait la promesse qu'il allait devenir millionnaire. C'est classique, mais quand certains le décident vraiment, c'est ce qui se passe. Рэнди Рэй, вы должны знать, что в детстве он был очень-очень бедным. И однажды дал себе клятву, что однажды станет миллионером. Это кажется банально, да, таких случаев много, но это доказательство, что когда кто-то решает по-настоящему, вот что происходит. Vous devez savoir que avant d'être dans l'industrie du network marketing, c'était un programmeur. Il créait des programmes et il a créé un programme qu'il a vendu à la NASA il y a X dizaines d'années en arrière et qu'il a déjà rendu millionnaire rien qu'en vendant ce programme à la NASA. Вы должны знать, что до того, как он занялся этим бизнесом, он по профессии он программист, у него был свой бизнес, связанный с этим, и он написал программу, одну, которую продал в НАСА в США. И уже сама эта программа, которую он продал, она сделала его миллионером еще до того, как была создана эта компания. Wendy Lewis, c'est quelqu'un qui est diplômé, qui a une licence en mathématiques, en psychologie, c'est quelqu'un en communication, etc. C'est quelqu'un qui a très haut niveau, d'accord? Венди Льюис, которая также является основателем компании и имеет, она по образованию. Irina, elle a une licence en sociologie et en mathématiques. Она закончила магистратуру, по-нашему, если переводить в образовании, по психологии и математике. Sociologie. И социологии. D'accord. Et donc, c'est elle crée aussi les plans de marketing avec Randy avant pour les compagnies de network marketing. И раньше les systèmes informatiques et les plans marketing. Вместе с Рэнди они создавали информационные системы, да, программное обеспечение и планы маркетинга писали для сетевых компаний. Donc, avant de créer leur propre compagnie, ils connaissaient ça vraiment très, très bien. Так вот, до того, как создать свою собственную компанию, они действительно очень-очень хорошо в этом разбирались. Et Wendy Lewis a été élue plusieurs fois comme l'entrepreneur, la meilleure entrepreneur de l'industrie de la vente directe, officiellement élue.
И Венди Льюис несколько раз была избрана как самый лучший бизнесмен, предприниматель в индустрии сетевого маркетинга, предприниматель года. Scott Lewis, qui est le fils de Wendy, lui, c'est celui qui s'occupe de la stratégie et de la vision du futur de la compagnie. Скотт Льюис, который является сыном Венди, он является директором по стратегическому развитию, по планированию. Ой, микрофоны, пожалуйста. По стратегическому развитию это тот человек, который занимается видением и будущим компании, планированием будущего. Alors, très rapidement, la compagnie a reçu des tas de récompenses officielles. Là, il y a marqué 803 récompenses au total, mais maintenant, il y en a eu des nouvelles. On doit être à plus de 900. Il y a des compagnies qui s'ils en reçoivent un dans leur carrière, c'est la fête. Jeunesse, ils en ont plus de 900. Очень быстро скажу также, что тут написано, что компания получила более 800 наград, сейчас уже это 900, не меньше, да, эти данные немножко устарели, и надо признать, что для большинства компаний одну такую награду получить или две – это уже праздник, это уже событие, а компания Jeunesse получила их около 900. Tout ça, c'est pour montrer qui sont les gens à l'intérieur. Quelle est la qualité de la compagnie avec laquelle on décide d'être partenaire pour faire du business, d'accord? Это для того, чтобы вам показать, какого качества люди стоят во главе этой компании, какого качества сама компания, в которой мы работаем, и партнерами, которые мы предлагаем вам стать. Pour ceux pour qui c'est important, vous devez savoir qu'ils ont créé aussi une association Jeunesse Kids où des millions sont investis chaque année pour aider les enfants défavorisés dans le monde à manger, à se soigner et à s'éduquer. Также вам необходимо знать, я думаю, вас это заинтересует, что Jeunesse также создали ассоциацию, фонд Jeunesse Kids, который помогает детям по всему миру получить образование, получить необходимое лечение, manger. И получить питание, улучшить условия жизни. Jeunesse est ouvert officiellement dans 150 pays dans le monde. Jeunesse официально открыта в 150 странах мира. Ça veut dire que dans ces 150 pays, il y a les structures, il y a l'infrastructure, il y a tout ce qu'il faut et pour pouvoir faire vous, moi, notre business là-bas, même depuis chez nous. Это означает, что во всех этих 150 странах развито все, есть лицензии, есть инфраструктура, есть логистика, доставка, есть все необходимое, чтобы можно было развивать свой бизнес так же, как и в наших странах. Мы можем это делать спокойно прямо у себя дома. Ça veut dire que de chez vous, avec votre téléphone ou avec votre ordinateur, d'accord? Это означает, что из вашего дома вы с вашим телефоном или с вашим компьютером vous pouvez développer un business international, c'est-à-dire avoir des clients et des équipes dans 150 pays. Вы можете развивать международный бизнес, а это означает иметь людей, иметь команды в 150 странах. Clients, équipes dans 150 pays. Иметь клиентов или команды в 150 странах. D'accord? Et avec ton ordinateur ou ton téléphone, tu peux aller où tu veux. Là où tu veux aller, tu peux y aller, tu peux faire ton business, d'accord? И с твоим смартфоном или компьютером ты можешь попасть туда, куда хочешь, пойти туда, куда хочешь и развивать там свой бизнес. Et je peux vous dire que ça, c'est un plan B. Pour ceux qui ont un travail classique, ça, c'est un plan B à l'épreuve de la pandémie. И я могу вам сказать, что для работающих людей это план Б, который устойчив к пандемии. D'accord? Parce que, bien sûr, en général, comment on fait? On fait des choses online comme on fait aujourd'hui, on fait des choses en rencontrant les gens physiquement aussi, on fait les deux. Mais Потому что обычно как мы работаем? Мы работаем вот так онлайн, да, но работаем как сегодня, и работаем также живьем, встречаясь с людьми. On fait les deux. Мы делаем и то, и другое. Mais quand il y a eu pendant 1 an et demi, tout le monde était vraiment bloqué dans sa ville ou chez lui, on a pu faire notre business. Когда в течение 1,5 лет все оказались запертыми немножко у себя дома, да, и не имели возможности работать, мы могли развивать свой бизнес. Ça veut dire que notre business, nos gains ne se sont pas arrêtés parce que de chez nous, on pouvait faire exactement la même chose comme on le fait là, que ce qu'on fait physiquement avec les gens. Это означает, что наши заработки, наш бизнес не остановились, потому что, сидя дома, мы могли делать практически все то же самое, ту же самую нашу обычную работу с людьми.
Personnellement, pendant 1 an et demi, j'ai pas bougé de chez moi. C'est juste là maintenant qu'on peut le faire, d'accord? Pendant presque 1 an et demi, j'ai pas bougé de chez moi et mes commissions ont augmenté pendant cette période-là. Честно вам скажу, говоря о себе, да, 1,5 года практически я никуда не ездил, я не мог выезжать, только совсем недавно снова стал выезжать на места. И за эти 1,5 года мой бизнес не только не рухнул, он еще и вырос. D'accord? Donc ça, c'est vraiment important à comprendre. Et là, vous voyez, c'est différents offices, bureaux de jeunesse officiels dans un certain nombre de pays. Это важно понять именно этот момент. И тут вы видите фотографии различных офисов в различных странах, чисто для примера вам даны. Alors, dans quel domaine, concrètement, avec ces produits, jeunesse se situe pour faire le business, pour apporter quelque chose d'important aux gens? Так вот, в каких областях располагается деятельность Jeunesse для того, чтобы нести благосостояние людям? Bon, vous pouvez le voir sur le slide, hein, dans le wellness, dans les soins des cheveux, le contrôle de poids, dans le soin de la peau, make-up, d'accord? Vous voyez tous ces, tu vas pouvoir lire, hein, Rina, tous ces domaines, vous pouvez voir combien ils représentent de chiffre d'affaires en milliards chaque année. Вы можете увидеть на этом слайде перечислены отрасли, направления, в которых работает Jeunesse. Это wellness, это область ухода за волосами, это коррекция веса, уход за кожей и мейкап. Это главные области, и возле каждой вы можете также увидеть в миллиардах их годовые товарообороты в мире. Что из себя представляют, какой вес они из себя представляют? Alors, la spécialité de Jeunesse, c'est le rajeunissement cellulaire. Специализация Jeunesse – это клеточное омоложение. D'accord, Jeunesse a des produits qui agissent sur les facteurs de vieillissement ou de rajeunissement, d'accord? И продукция Jeunesse, она воздействует на факторы молодости или старения. D'accord? C'est-à-dire sur les télomères, je ne vais pas vous expliquer maintenant ce que c'est les télomères, c'est ce qui détermine la durée de notre vie, d'accord? То есть на теломеры, например, я не буду сейчас вам углубляться, объяснять, что это такое, но это влияет на длительность нашей жизни. Sur comment les cellules souches, non cellules souches, circulent dans notre organisme. На то, как стволовые клетки, наши стволовые клетки циркулируют в нашем организме. Ça, c'est essentiel pour notre santé et pour rester, bien sûr, jeune le plus longtemps possible. И это основополагающие вещи для нашего здоровья и, конечно, для того, чтобы оставаться молодыми как можно дольше. Et ensuite, ce sont des produits qui ont un impact sur notre DNA, sur comment nos gènes s'expriment. И также это такая продукция, которая влияет на наши ДНК и на то, как выражаются наши гены. Ça s'appelle, les amis, l'épigénétique. Это называется, друзья мои, эпигенетика. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'aujourd'hui, la science sait que ce qui influence 80% de notre santé, ce qui va se passer avec nos gènes, comment ils vont se comporter, ce n'est pas l'héritage des gènes qu'on a à la naissance, mais c'est notre style de vie, notre obraz жизни, 80%. Et 20%, c'est l'héritage génétique. То, что современная наука знает и подтверждает, друзья, это тот факт, что больше всего влияет на наше здоровье, состояние, генетика, да, так называемый. 80% это не то, что мы получили от предков генетически, а наш образ жизни. И только 20% это то, что нами унаследовано. Et donc, ça veut dire ce qu'on mange, ce qu'on boit, si on fait du sport, si on fume pas, alcool, pas alcool, et bien sûr les compléments nutritionnels et la cosmétique de soins que tu utilises. И это то, что мы едим, то, что мы пьем, это наши привычки, да, сигареты или нет, алкоголь или нет, и это также спорт или нету спорта, и это также пищевые добавки, витамины, которые мы пьем. Cosmétique de soins que tu utilises. И уходовая косметика, которую ты употребляешь. Voilà. Et Jeunesse, à ce niveau-là, c'est à la pointe de la science grave. И Jeunesse в отношении этого действительно находится на пике научных достижений. C'est-à-dire que grâce à Jeunesse, on a accès à des produits qui normalement devraient être réservés à une élite et qui devraient être peu connus et qui devraient coûter très très cher, et Jeunesse les rend accessibles au grand public.
Это означает, что благодаря Женес мы все имеем доступ к элитной продукции, которая на самом деле могла бы быть доступна только узкому кругу людей, элите. А Женес своей продукции делает это доступной для всех. Bon, là, vous voyez le board scientifique de Jeunesse. Je vais passer rapidement, mais vous pouvez trouver sur Internet des informations sur chacun d'eux. Ce sont tous des sommités dans leur domaine. Здесь вы видите научный совет Женес, я быстренько пройдусь. Вы можете поискать сами о них информацию в интернете. Все они действительно светила в науке в своей области. Le docteur Nathan Newman, qui est un chirurgien esthétique et un spécialiste des cellules souches super connu, qui travaille à Beverly Hills avec les stars, et c'est lui qui a créé les gammes cosmétiques de jeunesse. Доктор Натан Ньюман, который является мастером пластической хирургии, работает он в Беверли-Хиллз, имеет высокие достижения. Именно он и создал линейку косметики в Женес. Et il est spécialiste des cellules souches. И он специалист по стволовым клеткам. D'accord. Ici, vous pouvez voir aussi le docteur Vincent Giampapa, qui a créé un des produits les plus importants dans jeunesse et qui, lui, est un spécialiste de l'anti-aging. Il a même été nominé pour le prix Nobel. Вы также видите здесь такого человека, как Винсент Джампапа, доктор медицинских наук, который имеет высочайшие достижения и который также был номинирован на Нобелевскую премию. D'accord, sur ses travaux sur l'anti-aging. В связи с его работами в области антивозрастной продукции, борьбы со старением. Christian Drapeau, qui lui est un spécialiste des cellules souches végétales et sur l'impact que ça a pour faire circuler nos propres cellules souches. Кристиан Драпо – это специалист в стволовых клетках, в частности, в растительных стволовых клетках и в их влиянии на наши человеческие стволовые клетки. Alors, rapidement, ça, c'est la gamme Luminesse, la gamme cosmétique qui a comment ça s'appelle, un ingrédient patenté, je sais pas comment on dit, je me rappelle plus, et qui crée un signal, qui donne un signal aux cellules de notre peau qui crée la régénération des nouvelles cellules. Здесь вы видите линейку косметической продукции Luminesse, Bon, tu peux lire là, c'est l'ATP 200, c'est une technologie которая содержит unique, tu в vois. себе особый запатентованный ингредиент, это АПТ-200, это уникальная технология, разработанная дерматологами, которая открывает вашей коже послание молодости. То есть это своего рода сигнал, который подается клеткам и дает им сигнал для обновления, омоложения. Personnellement, j'utilise tous les jours. Tous les jours. Лично я использую это каждый день. J'ai oublié de vous dire, j'ai 56 ans, je suis marié, j'ai 2 enfants. Да, я забыл вам сказать, мне 56 лет, я женат, у меня 2 детей. Alors ça, c'est les réserves. C'est un gel, on coupe comme ça une compote et on le mange, on le boit comme ça. C'est super bon, mais surtout... Здесь вы видите продукт резерв. Это пачечка такая, да, одна упаковка, отрывается кончик, и вы выпиваете напрямую, это своего рода пюре, фруктовое пюре. Antioxydant et notamment, il a du resveratrol qui est l'ingrédient anti-vieillissement, un des ingrédients les plus anti-vieillissement les plus puissants du monde. Там большое количество антиоксидантов, но также он содержит resveratrol, который является одним из самых сильнейших антиоксидантов в мире. Le Nahara, ça, c'est la beauté en boisson, d'accord, avec un niveau de collagène comme il y a dans aucun autre produit, et donc qui agit sur la beauté sur notre peau de l'intérieur, à partir de l'intérieur. Наара – это такой напиток, растворимый напиток, который содержит коллаген, огромное количество, концентрацию коллагена. Et donc, qui agit sur la beauté de l'intérieur, sur notre peau. peau. И который влияет на красоту нашей кожи изнутри. Ok, il y a aucun produit en termes de collagène qui est comparable à celui-ci sur le marché, réellement. И на rynке нет ни одного продукта коллагена, который бы сравнился по своей концентрации действия с этим продуктом. AMPM, ça, c'est 2 produits, un que l'on prend pour la journée, un que l'on prend pour la nuit. Il y a plus de 70 ingrédients, vitamines, minéraux essentiels pour la journée, essentiels pour la nuit.
АМ, ПМ – это два продукта, это пищевая добавка. Один принимается днем, с утра, другой на ночь. И это действительно кладезь витаминов и минералов, содержит в себе более 70 ингредиентов. D'accord, ça veut dire que ça, c'est quelque chose qui agit notamment sur nos gènes, pour éteindre les gènes qui servent à rien et allumer les gènes qui servent à notre santé. Это то, что влияет на наши гены, то есть чтобы погасить действие тех генов, которые не нужны, и пробудить, усилить действие генов, которые улучшают нам здоровье. C'est justement le docteur John Papa qui a créé ce produit. И именно доктор Джон Папа и создал этот продукт. Ça, c'est la gamme Zen. Ça, c'est pour le contrôle du poids, mais pas pour perdre du poids seulement. C'est contrôle du poids, ou perdre, ou prendre, ou maintenir, et contrôler le niveau de graisse et le bon fonctionnement du métabolisme. Это линейка Zen, линейка продукции, которая направлена не только на то, чтобы сбросить вес, это коррекция веса, регулировка веса, балансирование веса, да, для того, чтобы... Забросили меня. Что, Олег, сейчас надо мне... Выключите микрофоны. Le modérateur, éteignez les micros de ceux qui parlent. Модератор, выключите микрофоны людям. Выхожу, все открыто на распад. Вообще никого нет. Алексеевны нету. Микрофоны выключите, пожалуйста, если вы нас слушаете. Везде, по голову. Паш. Ok, c'est Galina, выключите ваш микрофон, пожалуйста. Ok. Galina, выключите ваш microphone. Oh, mais c'est le signe qu'elle nous écoute même pas. Sinon, elle aurait entendu. Ну что вы? Ok. Ben non, elle n'éteint pas son micro, hein. Non, parce qu'elle nous écoute pas. Ok, je l'enlève. Hop. Allô? Voilà, qui c'est qui parle encore? C'est la même. Voilà, ok, c'est bon, j'en ai enlevé un. Donc voilà. Okay. Ну вот, убрал одну, все. Désolé les amis, c'est le direct. Извиняемся. Да, это же прямой эфир. Donc, contrôle pour faire bien fonctionner ton métabolisme et contrôle de la graisse dans ton organisme. Значит, это позволяет правильно функционировать обмену веществ и контролирует жир, да, правильный жировой обмен в организме. Revitablou, ça, c'est ce qui permet de faire circuler de manière la plus efficace nos propres cellules souches de notre organisme. Revitablou – это тот продукт, который позволяет наиболее эффективно, чтобы циркулировали в нашем организме наши стволовые клетки. Le BioLife, ça, c'est peut-être notre produit préféré. Lui, il agit sur notre deuxième cerveau. Aujourd'hui, la science appelle notre ventre, nos bactéries, notre deuxième cerveau, qui est le centre général de toute la santé. BioLife – это тот продукт, который может являться для нас самым любимым, и он воздействует на так называемый второй мозг, да, потому что в наше время ученые, исследователи, они называют кишечник и микрофлору кишечника вторым мозгом человека. Le centre général de toute notre santé. Это центр самый главный всего нашего здоровья. Alors, il y a beaucoup d'autres produits. C'était pour vous faire rapidement un éventail, que vous compreniez c'est quoi les produits de jeunesse. И есть еще другие продукты, много. Это вот этот вот слайд для того, чтобы дать вам представление о многообразии продукции Jeunesse. Et ces produits travaillent ensemble avec le système qui s'appelle YES, qui fait que chaque produit individuel est efficace, mais si tu les utilises ensemble, ça multiplie leur efficacité. Все эти продукты компании Jeunesse, они объединены в одно. Это своего рода программа YES. То есть каждый продукт, он действенен по отдельности, но когда они используются совокупно, это во многом увеличивает их воздействие. Alors maintenant, on passe à la partie comment concrètement tu peux gagner de l'argent avec ce grand business et cette grande compagnie que tu viens de découvrir ou dont je viens de parler, d'accord? Здесь мы переходим конкретно к тому, как же ты можешь зарабатывать деньги здесь, в этой компании, о которой только что ты узнал.
D'accord, bon, vous pouvez voir 145 pays, mais là on est à 150, 35 langues, 25 valutes, etc. Вы можете прочесть, да, тут 140, более 145 стран, да, уже более 150, 35 языков, 25 валют и так далее. Alors, comment ça fonctionne? Ben, tout Как simplement, оно работает? le business model qu'a choisi Jeunesse, et c'est pour ça qu'on est à Jeunesse, c'est le network marketing. C'est quoi? C'est tout simplement le bouche à oreille structuré, organisé, профессионализировать. И значит, область, в которой работает, да, бизнес-модель, которую выбрала для себя, в которой работает Jeunesse, это сетевой маркетинг. C'est-à-dire, то есть, le bouche à oreille, это рекомендации, это из уст в уста, structuré, organisé, структурированный, организованы и поставлены на профессиональный уровень. Pour que ce soit un business que l'on puisse faire nous. Для того, чтобы это был такой бизнес, которым можем заниматься мы. En gros, les compagnies traditionnelles, ils investissent des millions et des millions de dollars dans la réclame traditionnelle, dans la publicité, dans les intermédiaires, dans les transporteurs, dans les chaînes de distribution. Jeunesse, au lieu de faire ça, prend ces millions et les verse en commission aux gens comme vous et moi, comme j'ai expliqué tout à l'heure. Обычно в традиционном бизнесе, в традиционном маркетинге компании тратят миллионы каждый раз на рекламу, на логистику, на офисы, на склады, на зарплаты, на много-много чего традиционно вкладывают les chaînes de distribution, etc., les intermédiaires. На какие-то сети распространения, на посредников, на магазины и так далее. А в сетевом маркетинге Jeunesse, ces millions, les reverse en commission aux gens comme vous et moi. Выплачивает комиссионными в виде комиссионных людям, таким как вы и я. Là, ça vaut le coup de s'arrêter 5 minutes sur qu'est-ce que ça représente le bouche à oreille, mes amis. Здесь стоит остановиться на 5 минут и разобраться, друзья мои, что это такое передача информации из уст в уста. D'abord, OK, le bouche à oreille, qui fait ça? Во-первых, кто же этим занимается, рекомендациями? Tout le monde. Все. Vous et moi et tous les gens sur la planète ont fait toute notre vie du bouche à oreille. Вы и я, и все люди на планете, всю нашу жизнь мы передаем из уст в уста что-то. On a tous recommandé des livres, des restaurants, des films, des voitures, des magasins, tout. Des voyages, des hôtels, tout. Все мы уже давали какие-то рекомендации. Мы все рекомендовали книгу, фильм, ресторан, кафе, путешествие, компанию какую-то, продукт какой-то постоянно. D'accord. Et comme vous voyez sur la petite photo, toi, tu transmets ça à plusieurs personnes autour de toi. Chacun d'eux le transmet à plusieurs personnes aussi, et ainsi de suite. Et ça fait une masse de gens mondiale. И как вы видите на этой картинке, ты это рассказал, ты это передал нескольким людям, они каждый тоже нескольким людям, а те еще каждый нескольким людям. И это охватывает как бы по всему миру, идет такая цепочка. Et qui gagne de l'argent sur ça? И кто зарабатывает деньги в этом? OK. Moi, je recommande tout le temps Apple, par exemple. Je suis fan d'Apple, mais Apple, il me renvoie pas de commission pour ça. Я, например, постоянно рекомендую Apple. Всем постоянно. Я фанатик Apple. И что? Apple мне не переводят деньги за это. Okay. Je suis un fan du cinéma. Tous les films que je recommande autour de moi depuis des années, et il n'y a jamais un cinéma ou un réalisateur qui m'a envoyé des commissions. Вот я фанатик кино. Да, за все эти годы, сколько фильмов пересмотрел, сколько я рекомендовал, и никогда ни одна кинокомпания, ни один кинотеатр не перевели мне деньги за это. Alors là, vous voyez, j'ai écrit quelques chiffres. Тут вы видите, я написал несколько цифр. Les économistes expliquent que le bouche à oreille, le chiffre d'affaires généré annuellement, actuellement, par an, par le bouche à oreille que l'on fait tous. Экономисты заявляют, что та масса товарооборота, которая делается в мире в наше время, да, благодаря именно рекомендациям из уст в уста, которые передаем мы все, c'est 6 trillions de dollars par an. Это 6 триллионов долларов в год. 1 trillion, c'est 1000 milliards. 1 триллион – это 1000 миллиардов. Ça veut dire que 6 trillions, c'est 6000 milliards de dollars.
Это означает, что 6 триллионов – это 6 тысяч миллиардов. Je ne vais pas vous assommer avec les chiffres, mais c'est important de comprendre ça. Я не буду вас сейчас оглушать цифрами, но это очень важно понять, о чем. Qui gagne de l'argent sur ces 6 trillions que l'on fait nous? C'est les brands, c'est pas nous. И кто получает деньги, кто получает прибыль от этих 6 триллионов, которые мы делаем? Получают только бренды, не мы. Qui c'est qui fait ces 6 trillions? А кто делает эти 6 триллионов? Qui c'est qui fait la recommandation de bouche à oreille? Кто дает рекомендации из уст в уста? Les consommateurs. Потребители. Vous et moi. Вы и я. D'accord? Le network marketing et jeunesse, c'est un business model qui nous permet de participer à ce business énorme et d'être rémunéré. D'accord? D'en faire un vrai métier, un vrai business. Сетевой маркетинг дает нам возможности участвовать в этом бизнесе, в этом процессе, да, рекомендаций и зарабатывать на этом деньги. Et d'en faire un vrai métier, un vrai business à part-time ou à full-time. И сделать из этого настоящую профессию, да, на частичной занятости или на полной занятости, настоящий бизнес. Alors, jeunesse a un plan de marketing, il y a 6 façons différentes de gagner de l'argent et c'est pas une ou l'autre. C'est-à-dire qu'on peut gagner ces 6 façons-là qui se complètent les unes avec les autres. В Jeunesse есть 6 видов вознаграждения, то есть возможности зарабатывать деньги. И это не означает, что только один из них, да, выбираешь или тот, или этот. Это могут быть все они одновременно. La première façon, c'est la classique, c'est-à-dire tu achètes des produits au prix de gros et tu les revends au prix client. Первое – это прибыль от розничных продаж, это классика. Ты продаешь и перепродаешь другим, и прибыль остается тебе. Irina, tu achètes au prix de gros et tu revends au prix client. Ты покупаешь по оптовой цене и продаешь по розничной, по клиентской цене. Alors, ça peut être physiquement, hein? Tu achètes les produits, tu le vends. Это может делаться физически, ты покупаешь продукт, ты его продаешь. Mais au jour d'aujourd'hui et dans jeunesse, ça peut être aussi parce que tu as ton lien de référence que tu envoies aux gens. Ils cliquent sur leur lien, ils commandent directement sur ton magasin virtuel. Но на сегодняшний день в Jeunesse это тоже так, это может делаться по ссылке. У тебя есть своя личная ссылка, ты можешь дать ссылку человеку, и Реферальная ссылка. Так, да, по-русски? Ты можешь ему дать реферальную ссылку, и его перебросить на определенный сайт. Et il va commander directement les produits sur ton magasin virtuel à toi. И он закажет свой продукт в твоем виртуальном магазине. Et, il paye à la compagnie lui livre les produits chez lui, tu t'occupes de rien. И он заплатит деньги в компании, компания ему вышлет продукт напрямую к нему домой, тебе не надо ничем заниматься. Et toi, tu reçois les commissions, tout dépend du produit, c'est entre 15 à 30% ou 15 à 40% qui viennent dans ta poche envoyés par la compagnie. И ты получаешь комиссионные, да, все зависит от твоего статуса, это от 15. Tout dépend du produit, tu reçois entre 15 et 40% dans ta poche envoyés par la compagnie. И все зависит от того, какой это продукт, ты получаешь от 15 до 40% прибыли от продукта, который это тебе высылает компания. D'accord. Ensuite, la deuxième façon de gagner de l'argent, c'est ce qu'on appelle les bonus de première commande. C'est-à-dire quand tu démarres un partenaire, il y a plusieurs packs de démarrage. Второй способ зарабатывать деньги – это то, что мы называем бонус за первый заказ. То есть, когда ты подписываешь, включаешь в дело какого-то партнера, есть стартовые пакеты. D'accord, plusieurs packs. Et en fonction du pack que la personne choisit pour se lancer dans le business, la compagnie te reverse un bonus. И в зависимости от того, какой пакет человек выберет для того, чтобы совершить свой старт подписания в бизнес, в зависимости от этого компания будет переводить тебе премию, бонус. D'accord, c'est comme si je prends un exemple, je sais pas, la franchise McDonald's, si un qui a acheté une franchise McDonald's, par exemple, il démarrait une autre franchise McDonald's sous lui, d'accord, et McDonald's lui verserait une commission pour ça. Répétez, s'il vous plaît. Ok, Irina. Faites les phrases plus courtes, je ne peux pas me rappeler de tout ça. Parle calmement, Irina. D'accord? C'est comme si McDonald's, d'accord? Vous savez, la franchise McDonald's, la seule différence, c'est que ça coûte $1 million pour démarrer dans McDonald's. Так как если бы мы говорили о франчайзинге, о франшизе Макдональдса,
С той разницей, что вот как вы знаете, чтобы купить Макдональдс, купить франшизу Макдональдса, это стоит не меньше, чем $1 миллион. D'accord? Et tu peux pas faire sous toi un franchisé McDonald's, il peut pas faire un réseau sous lui. Il peut acheter plusieurs franchises, mais c'est pas un réseau, c'est lui qui en achète plusieurs, d'accord? И человек, который покупает это, он не может под собой, да, подписать несколько франшиз. Он, если покупает несколько франшиз, у него будет просто несколько Макдональдсов. Mais imaginez si McDonald's faisait ça, c'est-à-dire que quand un franchisé il démarrait, grâce à lui, il y a un autre qui achète la franchise McDonald's, d'accord? Ну, представьте себе. Au même prix que lui, hein, il achète. Mais McDonald's, pour féliciter et encourager le business, verserait une prime à celui-ci. Но представьте, если бы Макдональдс это делал, то есть один человек, который купил франшизу, если он приведет еще других людей, которые тоже купят франшизу, то так, Макдональдса, то тогда Макдональдс переводил бы ему за это премию. Parce que c'est un peu comme si on était des franchisés de jeunesse, mais c'est pas $1 million, d'accord? Потому что это немножко так, как если бы мы покупали франшизу Jeunesse, но это не $1 миллион. Donc, tu peux gagner des bonus comme ceci que la compagnie te reverse, c'est-à-dire que la personne, elle prend un pack au même prix que toi, tu as acheté ces packs-là. D'accord? Pas plus cher. То есть твой человек, он когда будет подписываться, включаться в компанию, он будет покупать свой стартовый пакет, свой продукт за ту же самую сумму, что и ты в свое время. Это не будет дороже. Même prix, ok? Mais la compagnie te reverse des bonus qui peuvent aller de $25 à $500. Но компания будет переводить тебе премии, которые могут от $25 и могут достигать $500. Okay, à l'instant, j'ai coupé un micro. Сейчас, секунду, я выключу микрофон. Et donc, ça, c'est la deuxième façon de gagner de l'argent. Et donc, tu peux démarrer des nouveaux partenaires à qui tu permets d'avoir la même opportunité que toi et à chaque fois prendre des bonus. Значит, ты можешь включать новых партнеров, и каждый раз им будет продукт стоить столько же, сколько и тебе, но ты будешь получать от этого бонусы, будешь получать премии. Actuellement, il y a un pack ambassadeur. Quand tu démarres un partenaire avec ce pack, la compagnie te verse $400. На данный момент есть такой пак амбассадор, и если ты включаешь человека, который берет такой стартовый пакет, то ты получаешь $400 премии. Et jusqu'au 30 septembre, il y a une promotion spéciale qui fait que tu reçois $200 de plus. Donc, c'est pas $400, mais c'est 600. Jusqu'au 30 septembre, c'est comme ça. И до 30 сентября идет специальная акция с повышением премии на 50%. Это означает, что ты получаешь еще $200 дополнительных, то есть всего $600 премии. La troisième façon, c'est les bonus d'équipe. Qu'est-ce que c'est? Tretий способ заработка – это командные комиссионные. Что это такое? Très simplement, après, c'est la personne qui t'a invité. Tu prends le temps de voir ça en détail, d'accord? Mais très simplement, tu crées deux équipes. Une à droite, une à gauche. Я скажу коротко и просто, потом просто ты должен поговорить с тем человеком, который тебя пригласил, он объяснит тебе подробно. Значит, ты когда приходишь сюда, ты подписываешь двух человек, одного слева, одного справа. Et tu crées et tu développes deux équipes. Une à droite, une à gauche. Ты развиваешь две команды здесь, одну слева, другую справа. D'accord? Et tu les aides à eux à développer leurs équipes et ainsi de suite, d'accord? И ты помогаешь им развивать их команды и так далее. Et à chaque fois que tu as un certain nombre de points, parce que chaque produit apporte des points, chaque fois que tu as un certain nombre de points d'un côté et de l'autre, vas-y. И каждый раз, когда у тебя есть определенное количество баллов, потому что каждый продукт, который здесь покупается, имеется, он дает определенное число баллов. D'accord? Quand tu as 900 points au total, 600 d'un côté et 300 de l'autre. Когда у тебя набирается всего 900 баллов, то есть 600 с одной стороны и 300 с другой. Ça s'appelle un cycle. Это называется цикл. Et la compagnie te verse $35. И компания тебе переводит $35. D'accord? Et tu peux faire des centaines ou des milliers de cycles si ton chiffre d'affaires se développe. Et la compagnie, à chaque fois, te reversera $35 par cycle. И ты можешь так делать сотни и тысячи циклов, если твоя сеть развивается партнерская, и компания каждый раз за каждый цикл тебе будет переводить $35. Ensuite, sans rentrer dans les détails, pour raccourcir un petit peu, il y a les bonus leaders. Ça veut dire quoi? Дальше. Не буду углубляться в детали.
да, но скажу, что четвертое – это лидерский бонус. Это что такое? Ça veut dire que quand tu aides tes gens, tes partenaires, à gagner de l'argent avec les cycles, Это означает, что когда ты помогаешь своим людям и партнерам зарабатывать деньги от циклов, la compagnie te reverse des commissions 20% sur ce que 20% sur ce que gagnent les partenaires directs que tu as démarré dans le business, de 20 jusqu'à 30%. компания тебе переводит от 20 до 30% от циклов твоих людей, которых ты напрямую включил в бизнес, прямых партнеров. Mais ça aussi, ça descend ensuite 15%, 10%, 5, 5, 5. Sur 7 niveaux, 7 générations en dessous, d'accord, la compagnie te reverse des pourcentages par rapport à ce que tes gens gagnent dans ton groupe. Но это также опускается по уровням 5, 5, 7, 10% и так далее. То есть это все также зависит от того. Sur 7 niveaux, ça descend. На 7 уровнях это et опускается. La compagnie te reverse des pourcentages sur ce que gagnent tes partenaires avec les cycles. И компания тебе переводит проценты от того, что зарабатывают твои партнеры на циклах. Ça veut dire quoi? Это означает что? Ça veut dire que dans ce business, même le plan marketing est fait comme ça. Au plus tu aides de gens dans ton équipe à gagner de l'argent et à gagner plus d'argent, au plus tu vas gagner. Это означает, что в этой компании даже план маркетинга построен по такому принципу, что чем больше ты будешь помогать своим партнерам заработать денег, тем больше заработаешь сам. D'accord? Ensuite, le dernier bonus, c'est le bonus diamant. Et donc, moi, je peux vous en parler parce que je suis diamant. Allô? Vous avez raté le 5e. Non, le 5e, c'est tout simplement quand on peut passer de 20 à 30% sur ces bonus que je viens de dire. 5, это дается возможность перейти от 20 до 30% в том же самом, что я говорил. Et le 6e, c'est le bonus diamant. Et je connais bien parce que je suis diamant. И 6 – это бонус для бриллиантов, который я хорошо знаю, потому что я сам бриллиант. Qu'est-ce que c'est? C'est bon de savoir qu'il y a ça en perspective, les amis. И что это такое? Друзья, очень приятно знать, что именно это есть у вас в перспективе. Ça veut dire que la compagnie prend 3% de son chiffre d'affaires mondial par trimestre. Это значит, что компания берет 3% от своего мирового товарооборота за четверть года, за триместр. D'accord? Une compagnie à milliards, les amis. OK? Это миллиардная компания, друзья. Et elle partage ces 3%, d'accord, avec tous les diamants de la compagnie qui correspondent aux critères pour gagner ce bonus. Эти 3% от мирового товарооборота с бриллиантами, всеми теми, кто является бриллиантами в компании, в зависимости от их также уровня, да, по процентам, чтобы они получили бонус. Ça veut dire que grâce à ça, tu es connecté aussi au chiffre mondial de la compagnie et chaque trimestre, pour le même travail, les mêmes résultats, en plus, tu prends un bonus diamant pour le même travail que tu as fait. Это означает, что за ту же самую работу, которую ты проделываешь каждый месяц, ты еще получаешь бонус, премию от работы всей компании, от всего общего товарооборота. C'est comme si tu étais actionnaire de la compagnie. Et chaque trimestre, tu reçois tes pourcentages. Это так, как если бы ты был акционером компании, и каждый триместр ты получал свои проценты. On pourrait dire qu'il y a même une septième rémunération, c'est les voyages, parce que tu peux gagner des voyages de luxe avec la compagnie, que pour les leaders et même pour les distributeurs qui sont à part-time, tu peux gagner un voyage chaque année avec Jeunesse, de luxe. Можно было бы даже сказать, что есть тут 7-й тип вознаграждения – это путешествие. Потому что здесь ты можешь выиграть для себя путешествие, бесплатное путешествие от компании. И это может каждый, как лидер, так и простые дистрибьюторы, которые даже на частичной занятости. D'accord, des voyages de luxe, les amis. И это путешествие класса люкс, друзья, роскошные путешествия. Et je peux vous dire que normalement en octobre, Jeunesse va annoncer le nouveau voyage, ça sera une croisière pour les pays Senghe. И я могу даже вам сказать, что в октябре компания объявит о новом путешествии для стран СНГ отдельно, и это будет круиз. Donc, c'est le bon moment pour vous pour démarrer. En plus de faire le business, de pouvoir gagner de l'argent et gagner un voyage en gagnant de l'argent.
Значит, это самый лучший момент для вас, для подписания, для входа в компанию, потому что вы можете заработать деньги, да, по плану маркетинга, и зарабатывать деньги еще и выиграть путешествия. Les amis, ça c'est une citation de quelqu'un qui a été le milliardaire le plus riche aux États-Unis et donc sûrement dans le monde dans les années 50. Друзья, это цитата от человека, который был миллионером, самым богатым, миллиардером, самым богатым le plus riche des États-Unis et peut-être même du monde à l'époque, dans les années 50. Он был самым богатым в США в 50-х годах и, может быть, одним из самых в мире богатых. Et il a dit la chose suivante, c'est Jean-Paul Getty. Это Жан-Поль Гетти, и он сказал следующее. Je préfère gagner 1% du résultat des efforts de 100 personnes que de gagner seulement 100% des résultats de mes seuls efforts. И он сказал, я предпочел бы зарабатывать 1% от результатов труда 100 человек, чем 100% от результатов моего собственного труда. Et ça, les amis, c'est la clé de la richesse, ou sans parler de richesse, de comment tu peux multiplier tes revenus. Это ключ к богатству, к обогащению, друзья. И даже если мы не будем говорить о богатстве, просто это ключ к тому, как ты можешь увеличить свои доходы. D'accord? Parce que tant que ce que tu gagnes, c'est par rapport au travail que tu fais toi, c'est en général un emploi, hein? Tu échanges ton temps à un patron pour l'argent qu'il te donne, Потому что un salaire. пока твои деньги зависят от твоего личного труда, обычно это зарплата, потому что ты продаешь свое время за деньги. D'accord? Et c'est pour ça que la plupart des gens ne gagnent pas beaucoup, parce que la plupart des gens qui ont un travail, qui ont un emploi, ils gagnent le salaire moyen du pays, c'est-à-dire pas grand-chose. Поэтому большинство людей много не зарабатывают, потому что большинство людей, работающих на зарплату, получают среднестатистическую зарплату в стране, а это означает немного. Et si tu travailles pas, tu gagnes pas d'argent. И если ты не работаешь, ты не зарабатываешь денег. Et tu arrives à la retraite et tu gagnes encore moins, tu es encore plus pauvre qu'avant. И ты доходишь до пенсии, зарабатываешь еще меньше, и становишься еще беднее, чем ты был. Alors que quand tu trouves le moyen d'avoir un système, un business model qui te permet d'y inclure d'autres personnes, в то время, когда ты находишь систему, бизнес-модель, которая дает тебе возможность включить туда других людей, dans ces cas-là, toi, tu travailles aussi, mais tu crées quelque chose, des équipes, un système qui, à un moment donné, va fonctionner sans toi. Тогда ты работаешь тоже, но ты создаешь нечто другое, системы, des équipes, команды, un système avec des leviers, des effets de levier, с рычагами, с эффектом рычага, qui font que ce pourquoi tu as travaillé, ensuite ce système et ces effets de levier vont travailler pour toi. Что делает так, что то, на что вначале ты работал, потом эта система с эффектом рычага будет работать на тебя, даже тогда, когда ты спишь. Vous allez comprendre. Вы поймете. Apple, ils ont combien d'employés? У Apple сколько наемных работников? 140 000 dans le monde. 140 тысяч в мире. Facebook, Apple, Facebook, Amazon. Amazon. Plus d'1 million de personnes dans le monde employées. Более миллиона наемных работников в мире. Google. Ouais, c'est pas possible qu'ils ne savent pas fermer leur micro, hein, franchement. Hein. Невозможно, люди не знают, как выключить свой микрофон. C'est incroyable, ça. Невероятно. Google, 130 000 personnes dans le monde. 130 тысяч человек в мире. Pourquoi je vous dis ça? Почему я вам это говорю? Parce que quand tu as des centaines ou des milliers de personnes qui travaillent dans une compagnie et que la compagnie elle a un système, un business model, dans Потому ces что когда cas-là, у тебя есть сотни и тысяч человек, которые работают в компании, и у компании это есть определенная бизнес-модель, dans ces cas-là, c'est ce qui s'est passé, c'est pourquoi Steve Jobs, Bill Gates, Jeff Bezos, ils sont devenus très riches parce que ça ne dépend plus seulement que de leur propre travail. и именно поэтому Билл Гейтс, Джефф Безос и другие, они стали богатыми, потому что это уже не зависело только от их личной работы. Et ils ont trouvé le moyen d'apporter quelque chose de valeur à un grand nombre de gens. И они нашли возможность нести, давать что-то ценное большому количеству людей.
Et le network marketing, mes amis, c'est ça qui est rendu accessible à vous et moi. И сетевой маркетинг именно это и сделал доступным для всех, для вас, для меня. Et Jeunesse nous permet de le faire au niveau de ce que j'ai partagé avec vous. И Jeunesse позволяет нам это делать на таком уровне, о котором я вам рассказал. D'accord? Je vais finir notre conférence avec cet exemple. Я закончу нашу конференцию вот на таком примере. Un exemple très simple, mais qui va peut-être apporter la dernière goutte qui vous fait comprendre c'est quoi, à quoi vous avez accès avec Jeunesse et avec nous. Это очень простой пример, но это, может быть, будет последняя капля, которая позволит вам понять, к чему вы имеете доступ с нами из Jeunesse. Imaginez, vous avez à votre business, vous avez un chariot de hot dog, vous vendez des hot dogs quelque part. Представьте, ваш бизнес – это то, что вы имеете тележку и продаете хот-доги. Okay. C'est Киоск, très peu probable que vous allez rentrer chez vous et vous allez dire à votre femme ou à votre mari, chérie, aujourd'hui, j'ai vendu des milliers de hot dogs. Очень маловероятно, что однажды вечером вы вернетесь домой и скажете своему мужу или жене: дорогой, я продала сегодня тысячи хот-догов. Impossible. Невозможно. Combien? 30, ну сколько это может 40, быть? 30, 40, 50, 60? 50, 60? En général, on va dire 30 et 40 par jour. Ну, в общем, можно сказать 30-40 в день. D'accord? Donc, et si tu vas pas travailler, tu vends pas de hot dog, il n'y a pas d'argent. Если ты не пойдешь работать, то не продашь хот-догов, и значит, денег не будет. Et donc, c'est limité. Tes gains sont limités. И значит, это ограничено, твои заработки ограничены. D'accord? Tu gagnes, je sais pas, peut-être $1 par hot dog, je sais pas. D'accord? Ты зарабатываешь сколько? Может, $1 от одного хот-дога, я не знаю. Maintenant, imagine А теперь представь, que tu as 500 stands de hot dog qui sont sous toi. Представь, что у тебя под тобой, в твоей команде, еще 500 тележек, 500 киосков хот-догов. Dans ton business, il y a 500 personnes avec un chariot de hot dog. Еще 500 других человек с такими же тележками хот-догов. C'est-à-dire que chacun a les mêmes possibilités que toi. То есть у каждого есть такие же возможности, что и у тебя. D'accord? Mais c'est toi qui as créé ce groupe et donc chacun d'eux vend aussi 30 à 40 hot dogs par jour. Но это ты создал эту группу. И каждый из них продает тоже по 30-40 хот-догов в день. D'accord? Donc 500, je multiplié par 40. 500 я умножу на 40. Ça fait 20 000 hot dogs dans la journée. 20 тысяч хот-догов за день. Si on multiplie par 30 pour le mois, если мы на 30 умножим за месяц, 600 000 hot dogs. 600 тысяч хот-догов. $1 par hot dog ou peut-être un demi-dollar par hot dog, ou même si 25 centimes. $1 от хот-дога зарабатываешь, а может $0,5, ну даже если это 25 центов. Même si c'est 25 centimes, ça fait par exemple du $150 000 dans le mois de gain. Это уже будет $250 тысяч за месяц. Non, $150 000 dans le mois, même si c'est 25 centimes par hot dog. 150 тысяч, даже если это 25 центов от хот-дога. Jeunesse, c'est le même principe. Это тот же принцип. La différence, c'est que tu ne vends pas des hot dogs, tu n'as pas un kiosque. Разница в том, что ты не продаешь хот-доги, у тебя нет киоска. D'accord? Et que tu peux le faire de chez toi. Ты это можешь делать у себя дома. Dans 150 pays, avec la technologie. В 150 странах, с новыми технологиями. Et que tu vends des produits, okay, qui intéressent tout le monde, du rajeunissement cellulaire. И ты продаешь продукцию, которая интересует всех. Это омоложение клеток. Avec un système de formation, la personne qui t'a invité, il y a une équipe avec elle qui ont intérêt à te faire réussir si tu es sérieux, si tu veux faire des choses. И это система обучения, потому что человек, который тебя подписал, привел сюда со своей командой, они заинтересованы в том, чтобы ты зарабатывал деньги, если ты серьезен, заинтересованы в том, чтобы тебе помогать. Alors là, vous voyez, voilà, c'est les 150 pays. Voilà, c'est le plan de carrière. Тут вы видите эти 150 стран, здесь план карьеры. C'est le plan de carrière. À partir de Saphir Elite, par exemple, c'est 4 ou 5 000 $ par mois. Ruby, c'est 7 à 10 000 $ par mois.
Начиная с элитного сапфира, это Par exemple. сапфир элит combien? Par exemple. Tu peux traduire, s'il te plaît? Elena? Например, Спасибо. C'est 4 à 5 000 dollars par mois. это от 4 до 5 тысяч долларов в месяц. Ruby, c'est 7 à 10 000 dollars, au moins. Hein. Рубин от 7 до 10 тысяч долларов в месяц. Это как минимум. Émeraude, Изумруд. c'est 15 à 25 000 dollars, au moins. От 15 до 25 тысяч долларов и так далее. OK, diamant, c'est 40 000 à 100 000 dollars par mois ou plus. etc. Даймонд это от 40 и до 100 тысяч и выше долларов в месяц. D'accord? Donc, les amis, vous avez vraiment la possibilité de démarrer quelque chose qui vous permet de faire un complément de revenu et de faire grandir ça, et même à part-time. Так вот, друзья, у вас есть возможность действительно создать, начать что-то такое, что позволит вам выращивать свои доходы и строить свой бизнес на частичной занятости. Donc, maintenant, il y a 3 possibilités dans votre choix. Теперь есть 3 возможности у вас на выбор. C'est soit rien ne vous intéresse. Либо ничто вас не интересует. OK, ben c'est pas grave, c'est peut-être pas le moment, la porte reste ouverte. Не страшно, может, это не тот момент для вас, но наша дверь остается открытой. Soit c'est les produits qui vous intéressent et vous voulez les consommer et être client. Либо вас интересует продукция, вы хотите ее потреблять и быть клиентом. Ou soit vous voulez faire le business, même à part-time, ou plus tard à full-time. Et dans ces cas-là, c'est vous voulez lancer le business. Либо вы хотите строить бизнес, вначале, может быть, на частичной занятости, потом, может быть, на полной занятости, и значит, вы хотите вступить в бизнес. Parce que si vous vous posez la question, est-ce que dans votre travail, vous pouvez un jour gagner en un mois ce que vous gagnez aujourd'hui en un an? À 99% du temps, la réponse est non. Ici, la réponse est oui. Потому что если вы зададите себе вопрос, можете ли вы однажды на своей работе за 1 месяц начать зарабатывать столько, сколько вы зарабатываете обычно за год, обычно ответ будет нет. А здесь ответ будет да. D'accord? Donc, ça vaut le coup de démarrer, de lancer ce processus. Так что стоит действительно начать этот процесс, запустить этот процесс. Donc, mettez-vous d'accord ou un rendez-vous physique ou un rendez-vous sur Zoom avec la personne qui vous a invité pour poser vos questions, choisir votre pack et lancer votre business. Значит, договоритесь о встрече с тем человеком, который вас сюда сегодня пригласил. Это может быть очная встреча живьем или может быть в Зуме встреча. Обсудите, задайте свои вопросы и выберите для себя стартовый пакет, с которым вы будете начинать этот бизнес. Et rappelez-vous de cette phrase. Но запомните эту фразу, которую сказал в свое время Уоррен Баффет. Je vais la dire moi-même en russe. Я сам ее прочту на русском. Если вы не нашли способ зарабатывать деньги тогда, когда вы спите, то вы будете работать, пока не умрете. C'est comme ça, les amis. Это так, друзья. Bon, ça, c'est l'université qu'il y a ce mois-ci. Renseignez-vous, vous pouvez venir pour justement vous former tout de suite et lancer votre business de la façon la plus efficace. Это университет, который будет проходить очень скоро. Наведите справки, узнайте. Это действительно возможность для вас узнать, начать свое образование и расти быстрее, сделать старт своего бизнеса. Vous savez que dans ceux qui achètent des franchises McDonald's, il y a très peu de faillites. Вы знаете, что среди тех людей, которые покупают франшизу Макдональдса, есть очень мало банкротирующих. Vous savez pourquoi? Знаете почему? Parce que McDonald's, t'as pas besoin d'être un restaurateur, d'avoir l'expérience, d'être un cuisinier, peu importe. La seule importance, c'est que tu mets le 1 million de dollars pour pouvoir faire le business, d'accord? Peu importe qui tu es. Потому что требования, да, в Макдональдсе, когда ты покупаешь франшизу, да, от тебя не требуется быть поваром, разбираться в реставрации, да, и так далее, в ресторанах, и быть специалистом. Все, что от тебя требуется, это иметь $1 миллион для того, чтобы эту франшизу купить. Pourquoi? Parce qu'ils ont le système, ils ont déjà étudié et trouvé ce qui marche et ils t'apprennent exactement ce qu'il faut faire pour que ça marche. Почему? Потому что у них уже есть опыт, у них есть разработанная система. Они знают, что срабатывает. И они будут учить тебя тем шагам, которые срабатывают, чтобы оно сработало. D'accord? Ici, c'est la même chose. Здесь это то же самое. Il y a le système, il y a l'expérience, il y a des milliards et depuis 12 ans, ça marche.
Есть система, есть опыт, есть миллиарды за 12 лет. Это работает. La seule différence, Единственная разница – c'est qu'à McDo, il faut mettre 1 million. это то, что в Макдональдс надо вложить 1 миллион. Et donc, quand tu mets 1 million dans un business, И когда ты, значит, вкладываешь 1 миллион в бизнес, tu te dis pas, ah, aujourd'hui, je suis pas motivé, j'y crois plus, j'ai perdu la vision. D'accord? ты не говоришь себе вдруг, сегодня я не мотивирован, я не хочу, у меня пропало видение. Non. Tu as 1 million de crédit sur la tête, tu vas travailler pour que ton McDo réussisse. Voilà pourquoi il y a peu de faillites. Нет, у тебя 1 миллион долларов на плечах кредита, и поэтому ты идешь и пашешь, идешь и работаешь. Вот поэтому очень мало есть банкротства, да, в Макдональдсе. Ici, si quelqu'un a l'intelligence d'être aussi sérieux que s'il avait mis 1 million de dollars, mais sans les avoir mis, tu as la clé de la réussite. Если здесь у кого-то будет достаточно ума, да, относиться к этому бизнесу так, как если бы он вложил 1 миллион, при этом его не вложив, то тогда он добьется успеха. В этом секрет успеха здесь. Je vous félicite d'avoir eu la patience d'être jusqu'au bout avec la traduction parce que ça double le temps, d'accord? Я поздравляю вас с тем, что у вас было достаточно терпения сегодня, потому что с переводом это удваивает время конференции. D'accord, mais en tous les cas, quand on cherche vraiment quelque chose et qu'on veut changer sa vie, on a la patience. Но, знаете, когда мы действительно хотим изменить свою жизнь, ищем для себя решение, то тогда у нас и терпение есть. Donc, félicitations. Mettez-vous d'accord pour parler rapidement avec la personne qui vous a invité. Et je Очень vous attends быстро войдите в контакт с тем человеком, который вас сюда пригласил, чтобы поговорить с ним, обсудить это все с ним. Et moi, en tous les cas, je vous donne rendez-vous à très bientôt pour continuer à vous aider quand vous allez démarrer et lancer votre business. И я в любом случае назначаю вам следующую встречу на самое ближайшее время, чтобы продолжать вам помогать и обучать вас с того момента, как вы запустите свой бизнес. N'oubliez